бессмертный полк шагает по стране. Моя семья, как и, видимо, семьи 43 миллионов, прошедших в Шинеле в годы Великой Отечественной войны, она, собственно, ничем не отличается. Это беда, горе, радость, со слезами глазах и все остальное, что Связано с победой. Те, которые говорят о том, что вот мы трупами завалили немцев, поэтому победили. А если бы не победили? Такой вопрос. Что бы было с русским народом?